Привет, и вы на канале Вафля. С вами Вафля. Сейчас... Ой, сейчас мы идем на улицу. Думаю, нет, холодно. Ветер по улице. О, мамочка, ветер. Вот машина. Ай, блин. Блин, по-моему, ветер не дует. Ветер не подул. Спасибо, дед. Что? Дед, что это? Дыры какие-то. Что это? Тут дыры. О, мамочки! Все. Дыры какие-то. Ой, я буду просто рядом. Дыры какие-то. Зачем я на этом пути пошла? Зачем? Надо было я бы по дорожке нормально пойти. Теперь буду блуждать. Там площадка. Ветер откуда надеюсь север. Значит, с юга и не переживет. Асфальтная дорожка. Ну, наконец-то. Блин, рука, ветер очень сильный. Блин, это ужас.
Я за дом убежала. Я за дом бежала. Тут не такой вид. Тут не такая буря. Сейчас опять. Так, резко. Ну что надо? Это ужас. Я чуть не умерла. Пакет просто уносила с рисунками. Я поймала его. Капец. Это ужас какой-то. Сейчас я спрячусь в дом, блин. Не такой. Холод. Ребята, это вообще кошмар. Я чуть не умерла, меня чуть самой не сдуло. Вообще. Там такой ад. А планшет не унесет, камеру не унесет. Придется вас положить под пакет. Буря там, гром, разгром. Я только хотела вам показать скользкую дорожку, и сразу меня из рук вырвала пакет. Я не могу туда идти. Что там мы уже дошли? Короче, ребят, мы в подъезде. Сейчас на лифт поднимаюсь. Я не подпалила. Вот этот пакетик я несла. Это и мне чуть пакет вот этот не оторвало. Там рисунок. Мы на 4-м этаже. Всем пока, ребят. Всем пока и до скорых встреч на канале Вахтов. Эй, выключайся. Камера не выключай. Да выключайся же ты. Камера. Нужно.